Здравствуйте, друзья! И с вами Ищенко Игорь. Сегодня я вам расскажу почему а, друзья портятся, почему лучшие подруги предают и на них невозможно положиться. А, Разгадка простая. Дружба очень скоро портится, если ее оставить без внимания. Как только вы прекращаете что-то делать вместе, как только у вас исчезают общие интересы, как только вы разбредаетесь по каким-то своим делам, дружба начинает портиться. И чем реже вы встречаетесь, тем дружба перерастает просто в слюнявые воспоминания о том, как классно было в молодости или как классно мы чудили, когда вот и так дальше. И самое хреновое, что самое лучшее было когда-то позади. Нету классного настоящего, вы постоянно убегаете в воспоминания. И каждая следующая встреча превращается в пьянку, потому что по-другому вы не можете вспомнить, расслабиться и почувствовать вот то настоящее доверие и близость, которая была когда-то. Вот. Что же делать? Очень просто. Дружить только по интересам. Общаться только по интересам. И желать на свои интересы и дружбу переводить в общее дело. Тогда вы по-настоящему узнаете цену, цену вашей дружбе. И э, четко поймете, это настоящие друзья или просто знакомые, с которыми хочется приятно попиздеть и вспомнить то, как было когда-то классно и вы чудили. А вот. Э, и действительно меняйтесь, общайтесь, находите новые интересы, находите новых друзей, и будет вам в жизни счастье, настоящее, надежное, дружеское счастье. С вами был Ищенко Игорь, всего доброго.